погулять на лыжах. Ну, следы, зайчик бегает. Заяц, а там, по всей видимости, лисий след. Вообще следов очень много. Лисих. Бегает, кумушка мышкует. Видно, что копается в снегу. Роет мышей. А сегодня последний день морозов. Я выбрался на лыжах побродить. Так вот в немецкие горы доехал. До речки. Снег уже, как в те разы, не проваливается. Идешь по насту больше так. Вон леса. Лисий след. Эх, хорошо несется. А уже лед-то потихоньку оттаивает от берегов. Отошел. Ветер какой холодный сегодня. Такой пронизывающий. Ну, это заяц тут бегал. Интересно, лисий след и заячий. Вот скоро начнется таять. Сегодня последний день. Минус 10 на градуснике показывает. А завтра уже где-то так, 2-5. А воскресенье уже плюсовая. Наверное, последний раз я на лыжах выбрался. Все, не было у меня возможности, то приболел чуть-чуть я. Вот. Скоро все будет таять. Весна-то уже бродит, ходит. Уже прям вот-вот будет тепло. Солнышко прогревает уже по-весеннему. По своим следам возвращаюсь. Вот он. Тоже еще так прыгает. Заяц-разбойник. Заяц-разбойник прыгает. За ним леса. Следов много звериных. А я снова сегодня приехал на мой стан. Нет, не мой, конечно, но мое любимое место. Вот лавочки-то уже оттаяли. С этой стороны, где солнышко, нету снега. Пес какой-то бегал, что ли, здесь следы. С последнего раза тут ничего не изменилось. Кострище мои старые. Ветруган сегодня сильный. Эх, да, сорвали здесь баннер был, закрывал вот как раз он от ветра. Какой долбоящер, интересно, это сделал. И со стола содрали клеенку. Ребятки, вы сюда, если приходите, будьте людьми уж.
Как это не надо так прям вот. Зачем вот он, кому понадобился этот баннер, я не знаю. Эх, да. Что с людьми происходит, непонятно. Тут говнячок, тут я троечку полежков, наверное, ну, штучки 4 сжег за зиму. И то больше половины, ну, вот из них-то половина он трухлян. Больше дыма было, чем огня. Пытаюсь запалить огонь, взял кусочек оргстекла. Может разгорится у меня чего. Должен пойти, по идее. Дрова такие же, как в тот раз, такие они, ну, полугнилые. Я вон топориком разбил. Угольки здесь это осталось от шашлыков. Сейчас угольков положим еще и жар-то пойдет. О. Ну вот. Тихонько разгорается. Хорошо, что тяга туда вот идет. Сегодня я хоть, наверное, в прошлый раз я весь как котельник здесь был, как кочегар, весь прокоптился. А сегодня туда вот идет, правее дым-то, нормально будет. Вот кострик у меня вроде разгорелся. Нашел тут полежку я сосновую, она такая более-менее сухая, смолистая. Вот она вроде пошла. Так как костер у меня сегодня здесь горит, наверное, буду я за этим столом. Затем вот за длинным, за этим, за этим. Здесь потусуюсь. Так. Всякая тут у меня еда, термосок, печенюшки и так далее. Ох, ветер теперь уже оттуда дует, сюда он фигачит. Спиножок надо достать. Пускай жара будет побольше.
Так, ну что, пенюшку надо мне поставить сюда. Так, давай пока сюда. Вот так вот. Сяду на пенек. Съем пирожок. Ой, хорошо. Отлично. Фу. Тепло. Там тут как, ну, солнышка-то нету, а туда вот выйдешь на поле. Там солнце. Теплынь. Тут как-то раз костер полил той зимой. А здесь ребята меняли, ну, ну, на этом навесе, то что сзади, меняли здесь крышу. Ну и сам навес полностью обновили. А та зима-то была не особо снежная, где-то, ну, когда-то в конце февраля здесь тоже место расчистило от снега. Костер, значит, разжег. А подо льдом лежали кусочки шифера. Вот, ну там не видно же. Фу, блин, опять этот дым пошел на меня. Ну что, сижу спать тут, сижу, полю костер, отошел. Как стрельнет, блин. Я чуть штаны не наложил. На охотнике что где стреляет, блин. Это, оказывается, шифер. Он оттаял, нагрелся и начал взрываться, блин. Я потом этой палку нашел, вот кусочек маленький, вот. Так же, ну, боязно было, ну, вытащил из костра. Тут шмалело так вообще, пипец. Блин, сначала ветер туда дул. Теперь сюда, вот я сижу. Эх, ветричник не задувает так. Ну что, чайку надо попить, я думаю. Ух, блин, и не откроешь. Ну кто, блин, замерзло, а? О, одна всего открыл. Покушаем, чем Бог послал. Ну, костер горит потихоньку. В прошлый раз я носил разжег его, а тут прям у нас тут мясцо, курочка, хлебушек, яичек. Иван-чай с шиповником. На прошлый мороз был конкретно, где-то было минус 24, а сейчас где-то градусов 8. Я уезжал, у меня вот на солнышке на припеке с лежной стороны смотрел, было минус 8. Ну и сейчас где-то так вот плюс-минус 10, так может быть, от силы. Поедим.
Там повыше, здесь пониже немножко. Удобняк. Ну так. Сойдет. Яички свежие, не чистятся. О, уходит у меня кострище. Здесь поддувает, видно хорошо. Он разошелся на огонек-то. Ладно. Скушает деточка яичко. Диетическое. В спине тепло костра. Ой, хорошо. Седу на пенек. Скоро будем ходить в летние походы. Не летние, весенние, за налимом. За головлем. Снег ставит, реки разольются. На сплавы. Я который год уже путешествую по речкам, по Киржачу. Ну тут по весне все время начинаю сплавы по Киржачу. Потом по Клязьме. Тем годом по осени Севой сплавлялись, хотели до Костерева, но не получилось. Вот хочу, вот мечта у меня под Клязьме пройтись от Усада до Владимира. Ну где-то дней за 5, за 6 вот. Ну, вот никак не получается, нет времени. Может в этом году удастся. Вообще еще есть мечта по Мещерским речкам пройтись. Пра, река, Гусь. Были задумки, конечно, но одному не хочется. Я, в принципе, нормально одному. Когда вдвоем-троем поповаднее. Чай обалденный. Иван-чай еще у меня когда, вот, помните видео, я записывал Иван-чай осенью. Вот, я все еще пью тот самый чай. Ох, костер у меня шалит там. С костерком вроде как повеселее. Ездил я тут на 126 километр до Рыкулина. Ну, с собой не брал ни камеры. Потом, конечно, пожалел. Очень пожалел. Дошел я практически до Подкова, если кто рыбачит, знает где. Так пообщался с рыбаками, с местными.
В общем, туда-сюда тут. Пошел в лес, разжег костерок большой. Удивление, обычно звери огня боятся, дым. Прибежал в леса. Я сижу, хаваю так же мясо. Пожарил на костре курицу. Ну, она пробежала. На запах, видать. Я косточку и кинул. Говорю, раз, хоп. Ну, прям буквально как отсюда, вот этого бревна, так. Это два. Кругами бегать не боится. Я сейчас подумал, бешеный, нет. Потом бутерброд развернул. В фольгу там бутерброды. Кинул и хлеба. Хлеба так полезал немножко, нехотя как-то так. Не стал есть. Кинул колбасы, ветчины, кружок. Ветчину слопала на ура. Он убежала. Минут через 5 снова, смотрю, бежит. Ну, у меня с молотом осталось чуть-чуть. Я так ломанул и мясца. Еще курицы. Грудки. Съела. Опять вот вроде. Хотел достал телефон, хотел на телефон ее поснимать. Она убежала. Вот у меня костер уже рядом горел. То ли запах, то ли чего, ну, она что-то как-то рядом все бегала. В общем, убежала. Я тут чай попил. Туда ел. Мясо. Собирался. Так вот больше ее не было в лесе. Да интересно, такая крупная. Ну такая история. Жалко, жалею, что не взял с собой камеру. Не поснимал. Так были бы красивые кадры. Ну, костерчик потихоньку меня шарит, то хорошо. Ну вот, завтра уже будет меньше мороз, потом уже к воскресенью уже плюсовая. Наверное, я больше уже не выберусь на лыжах. Скорее всего, сегодня последний раз. Просто немножко поворочить у меня прогорел чуть-чуть. Что-то промахнулся. О. Опа. Так. Вот так. Эх, трухля. Пускай шарит, ладно. Трухлявые, дрова-то остались. Эти как порох, сосновые, как порох сгорели. Да, что у нас тут? Чай. Да пряник. Хотел что-нибудь взять с собой, сегодня приготовить, а что-то поленился, не захотел. Может, думаю, пельмени, ну так вот, пельмешку сварить. Но не взял.
А можно было бы сейчас взять сковородочку маленькую, пельмени чуть-чуть отварить, потом пожарить. О. Ну ладно, и так нормально поел. Зверья много развелось. Листьев, следов очень много. Ну, про зайцев даже говорить нечего. Косых. Там по полю идешь, все усеяно следами. Никто не охотится, видать. А зверье побольше стало. Кайф. Блин, от костра такое тепло идет, прям вот небольшой костерок. А я положил под низ этих углей, ребята, шашлыки жарили. Я прям под низ угольков положил, такой жар прям хороший идет. Время где-то, наверное, около 5. День прибавился. Этой зимой так в походу я никуда не ходил. Ну, имеется в виду поход с ночевкой. Хотелось, но здоровьем у меня не лады, ребята, со здоровьем. Стало не то. Так, а одному идти мне побздюкиваю. Хотя это меня никогда не останавливало, в принципе, но этой зимой меня никуда не ходил. Туда один раз как-то собрался, хотя ну недалеко, Кижарский район. Думаю, первый день съезжу всяк на лыжах, заготовлю дровишек, а на следующий день поеду уже с ночевкой. Но были очень сильные морозы, за 20, а ночью даже 30-ки. И ну, не поехал. Обычно день, ну, раз-два я схожу за зиму-то. Палаточкой, там костерочек, ну, все положено в общем. Но этой зимой не получилось. Ну да ладно, будем сейчас по весне, тепло уже, будем ходить. Снег стает с наливом, как я уже говорил, с головлем, ну что попадется. Не суть. Чай обалдинский. Так на костер можно глядеть вечно. Тепло от него идет и завораживает он огонь. Потрескивает, шум такой идет. Вот хочется вроде вот слушать. Ветер, птиц. Вот солнышко-то было, синечки трещали. Там когда поле шло, а сейчас перестали, солнце зашло. Хотя где-то вот еще издали поют. Слышно. Забыл сегодня семечек взять. Обычно беру, там я пакетик семечек высыпаю синичком. А сегодня забыл. Сегодня вообще что-то у меня все позабыл. Что-то я да забуду. Сегодня костер меня прям удивляет. То ли мороз у меня в тот раз он не хотел гореть. И сегодня прямо у меня осталось у меня хреновина с железкой, со скобой. Не, нам не вытащу ее. Еще полежку подложу. Свалилось у меня. А сегодня прямо одна приятность.
И дым на меня не идет. Прям кайф. Вот, блин, разрушил. Строение такое было. Здесь вот вода у меня растает, снег, лед-то тает, снег тает. Вода течет сюда вот на меня. Хорошо на природе, тихо. Здесь как-то себя всегда по-особому чувствуешь. И вот даже когда уставший, бывает, с походов приходит кто-нибудь, я прихожу. Ну, вам, наверное, знакомая такая вот тема. Уставший, блин, думаю, нафиг мне все это надо, никуда я не пойду. Там, ну, не знаю, там с рыбалки, там с похода. Все, не пойду больше. А проходит день-два, все, и снова тянет на природу, в лес. Хоть там комары зажрут, наплевать, там, хоть там слепнет, все равно. А меня все равно тянет в лес. Я прям не могу без этого. В городской вот этой суете какой-то становишься, не знаю, устаешь от всего. А здесь все спокойно. Природа и совсем другие мысли. Сходишь так вот на часок другой, поешь на природе, там костерок пожгешь. Все это в память остается. И в душе становится приятно. Я вон все хожу, испытываю свой рюкзак новый. Тут полещу он на лавке-то. Испачкал. Вон. Компания Сплав. Я еще вот его в том году выиграл. Легкоходный рюкзак. Обалденный рюкзачище. От костра отошел, уже холодно. О, а вон солнце спряталось за облаками. Вон фронт идет какой-то. Небо-то чистое было утром, а сейчас он завтра передают снег. На целый день. О. Нет, пойду обратно. Здесь холодно. Костра теплее. Костерочек. Что еще у меня? Чуть костерок.
Дым пошел. Кусается. Кусается. Хочет. Все падает у меня. Косорукий. Косорукий, косорукий. Мешает. Пускай шаит костерочек. Еще закладочку сделал. Дожгу, да пойду. Чайку да попью, да пойду. Фу. Блин, у костра хорошо. Отошел туда погулять до речки. Руки замерзли, зараза. Солнышко уже садится потихонечку. Ух, костер у меня разошелся, зараза. Эх, разошелся кострище у меня. Шпарит, дай бог. Вот в тот раз бы так бы. Не надо было бы здесь бы разжечь бы. Под этим навесом. Ух, стреляет. Чайку попить надо. Расстегнулась, блин. Ух ты! Ну, конфета как камень.
Я загулялся. Странно. Костер у меня догорел. О! Фу, топор, кстати, почему-то лежит на земле. Ну что же, надо собираться. Вот ходил я, маленько пофотографировал. Сову увидел около речки. Пофотографировал, поснимал, уж не знаю, что там получилось. Впервые так близко увидал. Где-то в 15 метрах. Вот. Красивый, так глазами моргала. Поснимал, она мне так попозировала. Ну, раз, видать, меня услышала, увидела, улетела. Вот. Хотел, конечно, поближе подойти, прям не получилось. Надо прибрать с собой. Костровички я все эти вот вещи убираю сюда, вот в печку. Ну, чтобы не было лишнего мусора. Вот. И потом весной на все это дело траву здесь зарастет. Вот так. Я отгреб всю грязь. Вон, до земли все протопило. Земля-то стала вон мягкая. Ну что, надо присесть на дорожку, я думаю. Ох. Фу. Собираюсь домой, все. Прибрался, попил чайку. Ну все, пойдем. Ну что, друзья, день подходит к завершению. А солнышко уже садится. Время около 6. День сегодня превосходный. К вечеру потеплело. Ну, как обещали, где-то -5. Так оно, наверное, и есть. В общем, ветер стих. Вот. Отлично я сегодня прокатился.
Погода сегодня просто замечательно. За всю зиму таких дней не было. Просто замечательно. Шлось очень легко, дышалось легко. Костер сегодня удался. Хорошо поел, попил чая вкусного, ароматного. Снял уникальные кадры. Можно сказать, впервые так близко увидел сову. Но раньше я их видал как-то так мельком, издалека, а вот так близко увидел первый раз и впервые заснял на видео. Ходите в лес, ходите в походы, дышите свежим воздухом. Ну все, до свидания. До свидания, лес. Еще увидимся. Ну и мы тоже увидимся. Всем пока. До встречи на ютубе.